грозой дожди салютовали, сомкнулись тучи над землей, зигзаги молний расплескались, на небе огненной зарей стучался ветер во все окна, просился в гости на постой, пришлось ему терпеть и мокнуть, и все заигрывать с листвой. А небеса опять бурлили, сквозь тучи звезд не разобрать. Луна все ставни затворила, решила в прятки поиграть. Гром репетировал надрывно, свою грозу диктовал и падал с неба, как с обрыва. Шумел, смеялся, ликовал, а ливень пел ночную сагу, дороги градом бороздя, ну а земля хлебала влагу, оставив в лужах след дождя. А я проспал все представление, сон, как гроза, был очень строг, мне снился ангел озаренья, и это был Илья Пророк. Молчанье слышен соловей, что обращен к созвездиям горним. Пусть тишина лесных ключей заменит голос стихотворный. Не стану я стихом трубить, глушить в словах родник веселый, чтоб соловья не перебить своей поэзией тяжелой. Я лишь прислушаюсь к стихам, уже написанным в природе. Источник вечности мне дан, и в каждой строчке мысль о Боге. Я поучусь у соловья, что славит небо в звуке каждом, возьму уроки у ручья, чтоб никогда уже не жаждать. Речная даль, где дышит древний лес, благоухает, словно угощенье. Нет на Руси неблагодатных мест, здесь вся земля под Божьим попечением. Куда ни глянь, везде живой росток, в любой травинке есть благословение. Здесь ни один равнинный уголок не остается жить без украшения. Здесь одуванчик воздух золотит, вот время часиков одно по всей России, и колокольчик от души звонит, и все цветы идут на литургию. Без суеты, без фальши, без нытья они стоят, а рядом запах лета, как велика цветочная семья в одном краю, расстеленном по свету. Родная даль, везде растут цветы, как бы порою люди близоруки проходим мимо этой красоты, ну а потом душа разводит руки. Я не ищу сокровища земные, богатых кладов вовсе мне не нужно, зато вхожу я в Божьи кладовые, открытые для глаз неравнодушных, алмазы утра в улыбающихся росах и изумруды на лесных деревьях, рубины неба на садовых розах, а над селом и солнце ожерелье. Я искупаюсь в бирюзовых водах, узнаю речки знаменитый почерк, и аметист найду на небосводе, когда звезда моргнет на склоне ночи. Я не просплю сапфировую полночь костровой песни, что душе желанна, и, прокатившись на равнинных волнах, всех обниму серебряным туманом. К часам цветочным сердцем я приближусь, прочту молитву с утренней лампадой, во сне зарю жемчужную увижу и поделюсь своим душевным кладом. Даров несметных много еще будет, когда глаза наполнены любовью, гуляют клады по земле, как люди. А сколько в душах спрятано сокровищ!